понимаю, как мне вот волосы сделать, чтобы они вот были как у человека. Что это за... Прости, Господи. Ладно, наплевать, это все равно не касается нашей темы. В общем, все уже в курсе, что у нас из Пятиборья убирают конкур. Все так радовались, все так аплодировали, какие молодцы, что мы убираем конный спорт из программы Пятиборья. Но совсем забыли то, что мы с вами тоже конным спортом занимаемся. И вот теперь, пожалуйста, конный спорт хотят исключить из программы Олимпийских игр. Это больше не будет олимпийским видом. МОК пока никакого ответа не давал. Остается только догадываться, какая судьба нас ждет. Если МОК отменит конный спорт, то это будет просто крах, можно так сказать, целой индустрии, потому что очень много уже на рынке и производителей амуниции, и конных заводов, которые нацелены на произведение лошадей именно олимпийского уровня, спортсменов, конных школ, частных клубов. И все это пойдет просто по одному месту, потому что теперь зоозащитники считают, что они вправе решать вообще все в этом мире, абсолютно закрывая глаза на абсурдность данной ситуации. Условно говоря, мы хотели защититься путем исключения конкура из Пятиборья, а в итоге теперь это внимание переключено полностью на нас. В общем, надо разобрать эту ситуацию изнутри, и я сейчас скажу свое мнение. Вы можете с ним не соглашаться, вы можете думать обо мне все, что угодно, но я сейчас расскажу свою позицию с аргументами, фактами и прочими штуками, которые более-менее обрисуют, почему я так считаю. Произошедшая ситуация в Токио с Аникой Шлой, спортсменкой-пятиборкой из Германии, которая шла на олимпийское золото, и ей по жребию достался конь сэндбой, так сказать, была исключена из соревнования, далее дисквалифицирована и прочее вытекающее за жестокое обращение с лошадью. Что я могу сказать? Ничего криминального Аника не сделала. И ее тренер, как говорят все, что они там его избили, убили и все такое, ничего такого она с ним не сделала, с этим конем. В отличие от того, что организаторы абсолютно наплевательски отнеслись к проведению соревнований по пятиборью. Лошади неизвестно откуда были подобраны, почему такие лошади были подобраны. Я в этом писала целый пост, что проблема Олимпийских игр 2020-2021 года, она абсолютно лежит на организаторах, которые подбирали этих самых лошадей. Потому что если вы достаточно давно занимаетесь конным спортом или там профессиональным конным спортом, включая конкур там и все такое, вы можете понимать по поведению лошади, что она так делает не первый раз. То есть забиться в угол и даже не выходить из стартовых створ, это поведение отнюдь не разовая акция, так сказать. То есть эта лошадь уже знает, что это соревнование, и что она будет прыгать, и поступает таким образом, что просто не выходит на старт. Я не понимаю, как можно не представлять чувства и эмоции этого человека, который лишается одновременно олимпийского золота, звания чемпиона Олимпийских игр, всех своих спонсоров, от нее открестилась даже ее собственная федерация, ее собственная страна, чего нельзя было категорически делать со стороны Германии, потому что если спортсмен выезжает на старт на Олимпийские игры защищать честь своей страны, то потом, в случае чего, страна должна защитить честь своего спортсмена. Вы можете ее наказать как угодно в своей стране, но на людях вы должны были ее защитить. То есть на людях мы должны защищать своих же людей. Это то же самое, когда мать не встает на сторону своего ребенка и не защищает его никаким способом, хотя, по идее, она должна была на людях его защитить, а потом уже лично с ним поговорить, принять какие-то меры, если это будет нужно. То есть ситуация такая, что мы все должны были защищать Анику Шлой, потому что сейчас зоозащитники окончательно съехали, у них поехала крыша, и теперь они будут тыкать в нас во всех пальцами, какие мы все там издеваемся над лошадьми, то, что ни одна лошадь не должна умереть за золотую медаль. Ну так и человек не должен умирать за золотую медаль. Посмотрите у нас, какие виды спорта вообще. Детские, фигурное катание, художественная гимнастика, просто гимнастика. Там же дети. Там участвуют дети.
Возраст 16-18 лет – это ребенок. Человечество годами выстраивало индустрию конного спорта, чтобы его как-то продвигать, чтобы там очень много денег вращается теперь в этом спорте, особенно за границей, там бешеные суммы, просто лошади стоят как самолеты, ну о чем речь вообще идет? И если сейчас это все запретить, то что случится? Что с нами станет? Что останется нам? Ничего, просто мы с вами потеряем наш статус спортсменов, которые занимаются олимпийским видом спорта. Не будет вообще никаких спонсирований, не будет вообще никаких поддержек, потому что это никому не нужно, все поддерживают только олимпийские виды. Кстати, есть петиция о возвращении конного спорта в пятиборье в разряд классических видов спорта. Она будет, ссылка в описании, я оставлю, обязательно подпишите, я уже подписала, потому что я считаю, что историю менять нельзя, потому что пятиборье было создано не просто так. Наш с вами спорт, любой конный, был создан не просто так. И просто взять и выкинуть нас на помойку, это, свинство, потому что нас по стране миллионы, наверное, не миллионы, наверное, я преувеличиваю, тысячи точно, сотни тысяч. И мы все этим занимаемся уже много лет, и просто из-за того, что общество не может разграничить то, что, как сказать, я сейчас скажу... Все, что происходит плохое, это происходит не со мной. Вот такая есть политика у нас, что если там где-то что-то запретили, то нас-то точно не запретят. Вы что? Мы же там у нас там все дела, мы там с лошадью одно целое, гармония, идиллия, все прекрасно. Но по факту они видят в нас точно таких же людей, как в пятиборцах. Они не разграничивают. У нас люди, даже в нашей стране, например, не осведомлены вообще о конном спорте, не знают, что это такое. Для кого-то это вообще просто прокат, где лошади там худые, какие-то задрыпанные. Для кого-то это вообще выглядит как изуверство какое-то, то есть фига себе, лошади в рот вставлять железо, вау, что это, а ей, наверное, больно. Они даже не понимают, что происходит. И таких людей по миру тоже много, поэтому дело касается не только нашей конкретно страны, дело касается всего мира. И Анику ушло, надо было защищать, а не бороться против нее, потому что тем самым мы поддержали эту инициативу, что да, надо убрать вообще конный спорт из Олимпиады, вообще все убирайте из Олимпиады. А когда дело касается нас, мы уже не очень хотим, чтобы наш спорт убирали из Олимпиады. То есть какие-то двойные стандарты, какая-то позиция такая странная. То есть им нельзя, но нам-то можно. А почему нам можно, если им нельзя? Вот такая политика. То есть если сейчас МОК примет решение о том, что да, конный спорт нужно убирать, несмотря на то, что это один из самых древнейших видов, которые были включены в Олимпийские игры, начиная с гонок на колесницах, заканчивая вот современными видами, то, я думаю, история конного спорта закончится именно на этом, на исключении его из программы Олимпийских игр. Не нужно было рубить сук, на котором мы сами сидим. Не нужно было это делать. И все, кто был рад тому, что конкур убрали из пятиборья, вы понимаете, что запрет не есть решение проблемы. Проблема остается. Нужно менять концепцию хотя бы в нашей с вами стране. И если такая ситуация произошла не только с нашим пятиборцем, но и с пятиборцем из Германии, значит, это проблема мировая. Значит, нужно менять концепцию в мире спорта, что надо готовиться получше, может быть, там какие-то эти изменения провести, понизить высоту, там, я не знаю, еще что-то делать, учитывать только 4 вида, а не 5 видов, мало ли что может произойти. Вот, я все об этом уже написала кучу раз, и то, что один случай повлек за собой такие последствия, это наша с вами вина тоже. Мы не заступились за этого человека, мы его публично вместе с ее личной федерацией Германии просто обосрали с головы до ног. Человек теперь все, это был его смысл жизни, а теперь он просто выброшен на помойку, как какой-то никому не нужный мусор. Ну разве это по-человечески, разве так делается? Мы же с вами люди, у нас есть мозг. Я просто не знаю даже, что еще добавить к этой ситуации. В общем, неправы все. Зоозащитники, они когда руководствуются своими какими-то убеждениями, какой-то идеологией, они думают, что они таким способом сделают только лучше, что вот лошадки не будут там заниматься спортом после этого. Нет, спортом они заниматься не перестанут. Просто вопрос
в том, что будет с теми лошадьми, которые в спортивных школах Олимпийского резерва, которые там еще где-то. Вот что с ними станет? Ну, закроют эту школу, а лошадь куда? На мясокомбинат, конечно, куда еще? Это очень все грустно, мне вообще просто до соплей обидно, то, что у нас в мире такое происходит, где 21 век, у всех есть голова, и в то же время ее нет. Голова без мозгов просто, ну что это происходит? Я надеюсь, вы тоже имеете какое-то мнение на этот счет, так что можете делиться им в комментариях, подписывайте петицию, если вы также согласны, что конкурс нужно вернуть в Пятиборье, и всем пока, надеюсь, нас ждут только хорошие новости. Надеюсь.